законы на пороге. Уноси, кто может, ноги. Говорят, что он злодей. Говорят, он ест людей. Что ты языком тут чешешь? Ты чего, котяра, брешешь? Эка невидаль какая! Змей на лапах, знаю, знаю. Змей на лапах? Чушь, брехня! Вы спросите у меня. Это чудище большое, с огроменной головою, с рыжей гривой, хищным взглядом, дышит злобой, брызжет ядом. Боже мой, какая ложь! Не хотела я, ну что ж, расскажу вам все про друга. Ты драконова подруга? Ну, конечно, мы друзья. Он такой же, как и я. Добрый, ласковый, красивый, очень умный и игривый. Добрый, ласковый, ага. У него на лбу рога, на спине щетина дыбом, из ноздрей он пышет дымом. Скажи огнем, вот посмотрим, как при нем запоешь совсем другое. То он чудище большое, то с огромной головой, то он змей, ну кто же он, этот сказочный дракон? А дракон с тремя ушами. Вот увидите вы сами, вертит он хвостом всегда, а на лбу горит звезда. Тьфу, не то сказал немного, всех он нас сожрет с порога. Я не дамся, пусть жрет вас, когти наточу сейчас, спину выгну я дугой, хвост подниму трубой, дыбом шерсть, глаза сверкают. Впрочем, кто дракона знает? Может, он голодным будет меня с вами заглотить. Он ведь форменный злодей, надо когти рвать скорее. Как же праздник, господа! Зря я ехала сюда на олене. Заарканила оленя, а ему-то и не леня на спине носить в лесу. Да я лучшая в лесу! Напиваешь сильно сладко, выходи со мной на схватку. Сейчас поймем, кто лучше тут. Это знай ты, верблюд, ты сильнее всех тигруш. Только ты меня послушай, я же в смысле красоты. Ты красивей? Нет, нет, ты. Ты красив, но как с картины. Только знаешь, ты мужчина, я среди женщин лучше всех. Да, имеешь ты успех, даже вот с драконом дружишь. Расскажи о нем нам, ну же. Он умен, красив, пригож. Видно, на меня похож. Очень храбр он и силен. Весь в меня похож он. Мудр он. Так знать меня? Ой, да сказки все, брехня. Три башки, длиннющий хвост, высоченный такой рост. Зубы острые, рот кривой, и всегда-всегда он злой. Ему бошки отрубали, они тут же отрастали. Да, диковинка все что-то. Ой, пора мне на охоту. Тихо, серый, не спеши. Видишь, даже малыши, все как будто при делах. Их не сыщет он в кустах, да и проку там в них нет. Я ж сгожусь на обед. Ты отъел себе бока, но не рыпайся пока. Пусть он форменный бандит, но не ездит к нам летит, хотя всякое бывает. Как так он еще летает? Он крылатый и могучий, он, пожалуй, всех вас круче. Круче тебя, тигруши. Ты, лиса, меня послушай. Раз с драконом вы друзья, тебе право даю я. Его первое ты встречай. Но он может невзначай за кота меня принять, коту ж год передавать. Да, умна, умна ты, мать. Кот, тебе его встречай. Год-то был котяра твой. Нет, наш батюшка, постой. Кот-то этот, зайцев был. Разве ты это забыл? Что если по закону, заяц, ты встречай дракона. Встретить я дракона рад, но простите, виноват. Я ж трусишка и боюсь. Гостя чудного встречать, что ж, тебе придется, мать. Здравствуйте, честной народ, ждали вы меня, и вот, я явился, вы мне рады? Рады, просто до упаду. Да, смотрю, среди вас падешь. Ждали вы меня? Ну что ж, как поднять ваших друзей? Поднимайтесь все скорей! Год пришел я принимать, год же будет мне подстать.
Рады мы тебе, дракоша, прямо лезли вон из кожи. Ну, ребята, это зря. Год сказал тебе подстать, это как же понимать? Будет мудрым год, ведь я, знаете, чуть-чуть змея. Будет ярким год, ребята, на события богатым. Будет много красоты, будет много доброты, счастья, радости, веселья, и в морозы, и в капели, и в жару, и в дождь, и в бурю, никогда я лоб не хмурю. Вам скажу, мои друзья, оптимизма полон я. Здравствуйте, честной народ, на пороге Новый год, а дракон уж вижу с вами, да вы станете друзьями. Кролик кот, спасибо, что же, подойди ко мне, дракош, принимай ты посох сей, в мире счастья, радость сей. Гость хороший сулит, у дракона страшный вид, но в душе-то он добряк и немножечко чудак. Милые мои друзья, поздравляю всех вас я. Если весел ты сегодня, будешь весел целый год. Вам желаем от души, чтоб дела у вас, ребята, были очень хороши. Занимайтесь чудесами, занимайтесь целый год. Волшебство, поверьте сами, и оно ко всем придет. И подарим всем вам чудо, доброй сказки волшебство. Поздравляем вас, ребята! С Новым годом! Добрый час!